Всем доброе утро, друзья. Мы, короче, решили со всеми собаками пойти погулять. Оп, опять провалился. Мухтар, конечно, я не планировал брать, потому что он не ученый, не управляемый пес. А он через забор перепрыгнул и с нами пошел. Вот они теперь бегают, прыгают, играются. Это то место, где я в прошлый раз проваливался по колено. Сейчас вроде получше. Пошли. Может быть, сейчас бирки найдем, которые потеряли. Хотя вряд ли, снега еще много. О, Алиса охотится, охотится. Сейчас будет атака. Нет, не будет. Так, ладно, идем дальше. Он далеко-далеко убежали. Рон возвращается. О, и Алиска бежит. Какую мы нашли красоту. Отсюда мы еще ни разу не добирались. Огромное поле, вообще просто огромное. Вот это здесь раздолье. Офигеть.
ребят, тут впереди, короче, склон, но достаточно сильный. Так что пуллер будет катиться сильно далеко. Я сейчас еще обману, сделаю вид сначала, что назад кину, а потом вперед, чтобы он подальше успел укатиться. Получается, что собаки дольше побегут. Правда, Алиска уже устала, еле ноги волочит. Алиса, ап! Ап! О, как далеко, а! Хорошо, молодец, Алиска, давай сюда! Алиса уже сильно устала. Так, ладно, сейчас еще разочек. Ну что, готово? Давай. Хап! Хап! Ух, Рон побежал, побежал. Молодец, догнал. Молодец, Роня, давай сюда. Роня, давай сюда иди. Давай, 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 давай. Тоже уже устал. Еле идет. Молодец, молодец. Ребят, тут столько лесов. Я даже не знал. Мы, короче, зашли в следующий, в какой-то лес. Тут, короче, конца и края не видно этим лесам. Офигеть. Вон что-то бутылка. Наверное, ловушка какая-то, что ли, не знаю. Здесь следы всяких зверюшек каких-то там. Маленькие, большие, птичьи. Каких только следов здесь нет. Пошли. Но зверей самих не видно. Здесь вот что-то... А, здесь машины ездят. Не знаю, правда, откуда и куда. Здесь вот у нас теплосети проходят через лес. Ладно, пойдем дальше. Кто это у нас тут такой красивый лежит? Кто у нас такой красивый? О, испугался. Рон. Алиска, нельзя. Алис. Видишь, ругается. Пошли, не будем его тревожить. Пошли, нельзя. У нас, видать, весна началась, ручейки текут.